Суп фасолька. Простой и быстрый, как ноты фа и соль. Берем картошку, лук, морковку и белую фасоль в томатном соусе. Картошку режем мелкими кубиками и ставим ее вариться в супе. Тем временем нарежем мелко лук и спассируем его до золотистого цвета на сливочном масле. Морковь натрем и добавим к луку и спассируем. Тем временем картошечка немножко проварилась. Добавляем спассированный морковь с луком. Через 15 минут высыпаем фасоль. Провариваем 5 минут и добавляем любимые специи. Сушеный укроп, соль, перец. Подаем со сметаной или без. Приятного вам аппетита!